Mm. Здоров. Привет, Коля. Слушай, а ты можешь меня по математике подтянуть? Не можу. Я же не ботан якийсь. Ну кто говорит, что ты ботан? А просто мне сказали, что ты хорошо учишься и можешь со мной позаниматься. Такие хулиганы, как я, не знают математику. Я тебе могу підтянуть що в драках. Ну мне математичка сама сказала. Найшов кого слухати математичку. Вона молода, тільки з інститута. Запала на мене. Він нравляться такі погані хлопці, як я. От вона й вирішила через тебе вийти на мене. Странно, я за ній такого не замічав. Да вона спеціально мені хороші оцінки ставить і інших вчителів підмовляє. Я тобі кажу. От всі думають, що я відмінник, а я насправді. Я был уверен, что ты умный. математику знают только задроты, а я не из таких. Ну, он дивися, сколько там качей? Две. Вот бачишь, а я кажу, что там пять. Серьезно? Коля, а помнишь, я у тебя 10 гривен одалживал? Помню. Колы, кстати, вернешь? С -с -с Сейчас прямо могу. Вот, одна гривна, вторая гривна и еще две гривны. Итого 10 получается. Ну да. <связь> Знаешь, мне мама говорила, с кем поведешься, от того и наберешься. Я думал, что ты умный. И я не хочу быть таким тупым, как ты. Прощай, Коля. MLGB。